Был задан нам вопрос, готовы ли мы к изучению следующей лекции. Let us pray. Приглашаю вас к молитве. Father, guide our study. Всемогущий Господь, веди нас через нашу лекцию. May your Holy Spirit direct our minds to Jesus Christ. Пусть Дух Твой Святой направляет наши мысли к Иисусу Христу. And may we reverently approach this study of our Lord. И пусть мы в смирении и благоговении приблизились к изучению Слова Твоего. And we thank you for hearing us. И мы благодарим Тебя, что Ты нас слышишь. Amen. Аминь. Now we do have outlines again to give to you. У нас снова есть конспекты или схемы, по которым мы рассказываем лекцию, чтобы раздать каждому из вас. Once again, they are only in English. Снова я повторяюсь то, что эти конспекты или лекции, они только на английском. Raise your hand if you would like the copy in English, and we will place it in your hands. Пожалуйста, поднимите руки те из вас, кто желает получить на английском языке эти вот краткие конспекты с изложением стихов, и мы вам раздадим эти лекции. Держите руки поднятыми, пока к вам не придут и не раздадут вам. While we are doing that, we will look up our first text. В то время, как мы это делаем, мы начнем открывать первый текст. It is Philippians chapter 2. Филиппийцам 2 глава. If there is one verse that I would think is the theme of this entire weekend, Если существует какой-то текст, о котором я думаю, что он может быть центральным или основной темой для всех наших встреч, it is Philippians chapter 2 and verse 5. этим текстом является Филиппийцам 2 глава и 5 текст. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Ибо в вас должны быть те же чувствования, какие во Христе Иисусе. How much we need the mind of Christ. Насколько сильно мы нуждаемся в чувствовании Иисуса Христа. To think like Christ. Чтобы думать, как Иисус. To have the same spirit as Christ. Чтобы иметь тот же дух, который имел Христос. When we experience Philippians chapter 2 verse 5, когда мы испытываем на самих себе Филиппийцам 2 главу и 5 текст, we aren't going to be on this earth very long anymore. We are not. We're not going to be on this earth. Мы не будем на этой земле очень долгое время находиться. But verse 6, let's continue. Продолжим 6 текст. Who being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God. Он, будучи образом Божьим, не почитал хищением быть равным Богу. But made himself of no reputation, and took upon him the form of a servant, and was made in the likeness of men. Но уничижил себя самого, приняв образ раба, сделавшись подобным человеком и по виду став как человек. And being found in fashion as a man, he humbled himself, and became obedient unto death, even the death of the cross. Смирил себя, быв послушным даже до смерти и смерти крестной. Wherefore God also hath highly exalted him, and given him a name which is above every name. Посему и Бог превознес его и дал ему имя выше всякого имени. That at the name of Jesus every knee should bow, and of things in heaven, and things in earth, and things under the earth. Дабы пред именем Иисуса преклонилось всякое колено на небесных, земных и преисподних. And that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. И всякий язык исповедал, что Господь Иисус Христос в славу Отца Бога. That, my friends, is our Savior. Это мои слова, наш Спаситель. What a marvelous gift He has given to us. Каков удивительный дар Он даровал нам. And there will come a day И наступит тот день, when every tongue will confess that Jesus Christ is Lord. когда каждый язык на этой земле будет исповедовать, что Господь является Богом. Even those who have not been on His side right now. Даже те, которые не были на Его стороне сейчас, живя на земле. But now let's go back to verse 7. Однако приглашаю вас вернуться к 7 тексту. It says in the King James translation, He made Himself of no reputation. В книге в переводе Библии короля Якова говорится, что он уничижил себя или отказался от своей репутации. I'm not sure what it is in the Russian translation, but in Greek it is simpler. Я не знаю, что говорит русский перевод, но в греческом переводе очень просто. It says He emptied Himself.
Там говорится то, что он отказался или опустошил себя. And for a few minutes, we're going to look at what Jesus emptied himself of to come down to this earth and live among us. В продолжение через несколько минут мы будем посмотрим, как же Иисус себя опустошил, от чего Он себя опустошил, живя среди нас. We're going to look up John chapter 5, verse 30. Мы посмотрим Иоанна 5 глава и 30 текст. And we're going to find something strange. И мы найдем что-то необыкновенное, необычное, странное. Jesus said, I can of mine own self do nothing. Я ничего не могу творить сам от себя. Как слышу, так и сужу. This is strange because Jesus is Jehovah. Это странно, не правда ли? Потому что Иисус Христос является Иеговой. And when Jehovah speaks, things happen. И когда Иегова провозвещает что-то, все получается. But Jesus says, I can of mine own self do nothing. Однако здесь Иисус говорит, я ничему не могу творить от себя. Then he says, I seek not mine own will, but the will of the Father which hath sent me. Не ищу воли моей, но воли Отца, пославшего меня. We're going to try to find out what that means as well. Мы хотим выяснить, что же это означает на самом деле. So we're going to look at some things that Jesus emptied himself Мы of. посмотрим те вещи, от которых Иисус Христос себя опустошил. От чего Он себя опустошил? That he did not use while he was on this earth. То, что не использовал, будучи на этой земле. If you will take a look at the outline with the Ellen White statements. Если вы возьмете конспекты, давайте прочитаем заявление Елены Уайт по этому поводу. The very first page. Первая страница. He rested not. This is when Jesus is in the boat on the Sea of Galilee. Речь идет о том, когда Иисус Христос был в лодке на Галилейском озере. He rested not in the possession of almighty power. It was not as the master of earth and sea and sky that he reposed in quiet. That power he had laid down. And he says, I can of mine own self do nothing. He trusted in the Father's might. It was in faith in God's love and care that Jesus rested. And the power of that word which stilled the storm was the power of God. Я прочитаю на русском языке, оно немного длиннее звучит. Когда Иисус пробудился, чтобы встретиться лицом к лицу с бурей, Он был совершенно спокоен. Ни малейшего признака тревоги не выражалось ни в Его слове, ни в Его взгляде, потому что в Нем не было страха. Причина тому не Его всемогущество в человеческом естестве. Он сохранял спокойствие не как Господь неба и земли. Эту власть Он сложил в себя. Он говорит, «Я ничего не могу творить сам от себя». Он верил в могущество Отца. Спокойствие объяснялось верой в любовь и заботу Бога. И сила слова, которая усмирила бурю, исходила от Бога. So when Jesus says, peace, be still, Таким образом, когда Иисус сказал, умолкни, перестань, it is a prayer. это молитва на самом деле. And the Father answers that prayer by stilling the storm. И Отец отвечает на эту молитву, усмиряя бурю. Jesus has laid aside his omnipotence. Иисус Христос оставил в стороне свое всемогущество. He does not use his power as Jehovah. Он не использовал свою силу, как Иегова. Why? Почему? Because you and I don't have that power. Потому что мы, я и вы, не обладаем этой силой. And he came to live like you and I must live. И Он пришел на эту землю, чтобы жить жизнью, как и мы живем с He вами. came to show us what is possible for us Он пришел показать нам, что доступно каждому из нас. if we pray to our Father for those things. Что возможно каждому из нас, если мы будем молить Отца. Now he left something else beside as well. Более того, Он еще нечто оставил. He left his memory behind. Отказался. Он оставил свою память. The Bible says that Jesus increased in wisdom. Библия говорит, что Иисус умножался, возрастал в познании. How does the great Jehovah increase in wisdom? Как же великий Иегова мог возрастать в познании, Unless he lays it aside. если Он бы не оставил свое знание в стороне? Again, let's look at the Ellen White statements. Давайте посмотрим на заявление Елены Уайт по этому поводу. The second paragraph. Второй параграф. The very words which he himself had spoken to Moses for Israel, he was now taught at his mother's knee. He gained knowledge as we may do. Отрок Иисус не обучался в школе при синагоге. Мать была Его первым учителем. Он постигал истину из ее уст и из Писаний пророков.
Сидя на коленях у своей матери, он теперь учился тому, что сам некогда говорил Израилю через Моисея. So Jesus had to learn just as we learn. Итак, Иисусу следовало исследовать, изучать точно так же, как и мы изучаем. He didn't remember his past. Он не помнил о своем прошлом. He had to ask his mother Mary, Ему следовало спрашивать, он спрашивал свою мать Марию, why we start the Sabbath when the sun goes down. почему мы начинаем субботу, когда солнышко заходит в пятницу вечером. And he had begun that in the beginning. И хотя он сам заповедал это в самом начале творения. The next paragraph. Итак, следующий параграф. He who had made all things studied the lessons which his own hand had written in earth and sea and sky. Мы уже прочитали, но я повторю. Тот, кто создал все, сейчас постигал уроки, начертанные его же рукой на земле, море и небесах. Jesus had to ask his mother again. Иисус спрашивал свою маму снова. What is that out in the sky after a storm with all kinds of colors in it? Что происходит, что видно на небе после шторма, разнообразные картины, разнообразные цвета на небосводе. And Mary would tell Jesus that Jehovah had put the rainbow in the sky. И Мария, его мать, отвечала, то, что Иегова поместил радугу на небе. Jesus has laid aside his knowledge. Иисус Христос оставил все познание в стороне. So he can grow up just as we grow up. Это примерно, чтобы он рос точно так же, как и мы должны расти, Let's возрастать look с at our вами. outline again. Давайте посмотрим снова на цитаты. It talks about foreknowledge, knowledge of the future. Говорится о знании будущего. Let's look up Mark 13, verse 32. Давайте прочитаем Марка 13 главу и 32 текст. One of these strange statements. Это странное заявление. Это одно из странных заявлений. Марка 13 глава и 32 текст. Jesus has spent an entire chapter describing events that would take place between his first and second coming. В этой главе Иисус Христос повествует о событиях, которые будут происходить между Его первым и вторым пришествием. And he has come to the end of the story in verse 32. И в заключении истории в 32 тексте Он говорит: But of that day and that hour knoweth no man, no, not the angels which are in heaven, neither the Son, but the Father. «О дне же том или часе никто не знает, ни ангелы небесные, ни Сын, но только Отец». Jesus has just said that he can't tell us the day and the hour of his coming. Только что мы прочитали, что Иисус не может нам сказать о дне Своего пришествия, Because he has laid aside that knowledge, remember. потому что Он оставил в стороне познания, Он не знает об этом. Let's look again at the Ellen White statements. Давайте снова посмотрим в заявление Елены Уайт. We are looking at the first page Мы читаем из первой страницы, of the Ellen White statements, из выдержек Елены Уайт, where it says Desire of Ages 147. где написано книга желания веков, страница 147. Before he came to earth, the plan lay out before him, perfect in all its detail, but as he walked among men, he was guided step by the Father's will. Прежде чем прийти на землю, он уже знал этот план во всех подробностях. Но живя среди людей, Иисус в каждом своем поступке руководствовался волей Отца и не колебался, когда нужно было действовать. С неизменной покорностью Он ожидал, когда настанет Его час. Christ in his life on earth made no plans for himself. He accepted God's plans for him, and day by day the Father unfolded his plans. Иисус, живя на земле, не строил планов сам для себя. День за днем, ходя с Богом, Он принимал то, что Бог Ему посылал. So Jesus learned what to do tomorrow, just like we must learn. Итак, Иисусу Христу повествовалось, что говорить, что творить завтра, на следующий день, точно так же, как и мы можем это делать. Asking for the Holy Spirit to impress our minds. Именно прося Духа Святого, чтобы Он внедрил это в наши мысли. The next statement is one of the most profound I have ever read in Ellen White's writings. Следующее заявление является наиболее глубочайшим, которым я когда-либо читал
цитата Хелены Уайт. Jesus is on the cross dying. Иисус Христос на кресте умирает. The Savior could not see through the portals of the tomb. Hope did not present before him his coming forth from the grave a conqueror, or tell him of the Father's acceptance of the sacrifice. Спаситель не мог видеть через ворота гроба. Надежда, для него не представлялось никакой надежды, что он выйдет из гроба победителем, или то, что жертва его будет принята Отцом. Jesus on the cross Иисус Христос на кресте. did not know he would rise again. Did not know he would rise again. Он не знал, что он воскреснет. Yes, the Father had told him that he would rise, Да, Отец говорил ему, что он воскреснет. but that was in better days. Однако это было в лучшие времена, прошлые. Now he was bearing the sins of the world, Однако сейчас он несет на своих плечах грехи мира. and sin separates us from God. И грех разделяет нас от Бога. Jesus was being separated from his Father. В это время Иисус разделен с Отцом. He was paying the price of the second death, Он платил цену второй смерти, in which there is no hope, в которой нету надежды, only despair. только разочарование. And Jesus is struggling. И Иисус Христос борется. He asks why his Father has forsaken him. Он задает вопрос и спрашивает: Отец, почему ты меня оставил? Jesus is fighting the battle of faith versus feeling. Иисус Христос воюет борьбой Of faith versus anything around him that he can see. Иисус Христос ведет борьбу веры против того, что он видит на самом деле, что происходит. He is having to believe totally by faith in his Father. В данный момент ему следует, и он должен полностью полагаться на волю своего Отца. And this is the most amazing thing I have ever discovered about Jesus' death on the cross. И это наиболее удивительная вещь, которую я обнаружил о смерти Иисуса Христа на кресте. Since he does not know that he is going to rise again, Именно потому, что он не знал, что он воскреснет снова, but has to trust in his Father by faith, но должен доверять своему Отцу посредством веры. Jesus is willing to die forever if that's what it will take. Иисус Христос желал и умирал, даже не умирал на кресте, даже если бы ему не пришлось никогда воскреснуть. Jesus is willing to never see his Father's face again if that will save every one of us. Иисус сознательно идет на то, что он может отказаться от того, чтобы когда-либо увидеть своего Отца, и даже если ему придется умирать за нас. Jesus at the very end says, Father, into thy hands I commit my В spirit. самом заключении Иисус Христос говорит: Отче, в руки Твои предаю Дух Свой. If it is your will, he says, to raise me up, I will praise your name. Если воля Твоя будет в том, чтобы Ты меня воскреснул, я буду доволен. If it is your will that I never see your face again, I will praise your name. Однако, если воля Твоя будет заключаться в том, чтобы я Твоего лица более не увидел, я снова буду восхвалять Тебя. That's the death Jesus died to save us. Этой смертью Иисус Христос умер, чтобы спасти нас. We need to spend more time studying that atoning death. Нам следует больше времени проводить, изучая заместительную смерть Иисуса Христа. So Jesus lays aside his power. Иисус Христос оставляет в стороне свою силу. Jesus lays aside his knowledge of the future. Иисус Христос отказывается от всезнания. He lays aside his omnipresence. Он оставляет в стороне свою способность вездесущности. Why is this important? Почему это важно? Because, my friends, you worship a Christ that hardly anyone knows. Потому что, мои друзья, вы поклоняетесь такому Христу, которого едва люди знают. Most Christians don't believe this at all. Большинство христиан вообще не верят этому. You ask any Christian on the street, Спросите любого христианина на улице, how did Jesus perform his mighty miracles? как Иисус Христос совершал свои великие чудеса. And they will say, because he was God. И они скажут: потому что Он Бог.
He had the power to do У that. него была сила сделать что-то подобное. Ask the same Christian another question. Спросите того же христианина следующий вопрос. How did Jesus live for 33 years without sinning even one time? Как же Иисус Христос прожил 33 года без того, чтобы хоть раз согрешить? And the answer will be the same. И ответ будет тем же. He was God. Он был Богом. Only God could do that. Только Бог это может делать. That's impossible for human beings. Это невозможно для человеческих существ. Most Christians believe that Jesus could not sin. Большинство христиан верят, что Иисус Христос не мог согрешить. Because God doesn't sin. Потому что Бог не грешит. You believe that Jesus did not sin. Вы верите, что Иисус не грешил, Although he could sin at any time. хотя Он в любой момент и мог согрешить. Those are two different understandings of Это Christ. совершенно два различных понимания. In the Christian understanding, it was all a drama, a play. В христианском понимании все это было как драма, как игра. Jesus memorized his lines before he came down to this earth. Иисус помнил свое прошлое, прежде чем пришел на эту землю. He spoke them all correctly. Он говорил все правильно людям. He went back to heaven. Он вознесся на небеса. And the audience applauded. That was a great play. И аудиенция или собрание ему хлопало. Это красивая игра. But the Christ of the Bible Однако Иисус Христос в Библии, risked everything by coming down to this earth. Он рисковал всем, придя на эту землю. One sin and his Father's name is discredited. Один грех, совершенный им, если бы он совершил один грех, его имя было бы дискредитировано. And Satan wins the great И controversy. сатана бы выиграл великую борьбу. That's a different Christ. Это совершенно иной Христос. That's a Christ we need to share with our friends. Это Христос, которым мы должны делиться своими друзьями. Most of our friends have never heard of the real Christ. Большинство из наших друзей не знают, не слышали о истинном Христе. They've heard of a Christ who operated with all these things during his life on earth. Они слышали о Христе, который совершал все вот эти вот вещи на этой земле. You know a Christ who struggled daily between faith and feeling. Однако вы знаете Христа, который каждый день боролся между верой и чувствами, Who had to trust every day in his Father's power. который каждый день должен был верять свою жизнь и верить силе Отца. Because he had laid aside all his own power. Потому что Он оставил в стороне всю свою силу. That's very important Это to очень и understand. очень важно для нас, адвентистов. Now we go to section 2. Давайте перейдем во вторую часть. What nature did he actually take? Какую природу Иисус Христос взял на самом деле? Last night you heard me say he took fallen human nature. Вчера вы слышали, что я говорил, что Иисус Христос унаследовал или взял падшую природу. The same nature that I have when I am born. Ту же самую природу, которую мы наследуем, рождаясь на земле. And I will share with you briefly why I believe that. Я поделюсь с вами кратко, почему я верю этому. Turn to Romans chapter 8, verse 3. Откройте, пожалуйста, Римлянам 8 главу и 3 текст. Римлянам 8 глава и 3 текст. For what the law could not do, in that it was weak through the flesh, God sending his own Son in the likeness of sinful flesh, and for sin, condemned sin in the flesh. Как закон, ослабленный плотью, был бессилен, то Бог послал Сына Своего в подобие плоти греховной, в жертву за грех, и осудил грех во плоти. Now again, I'm not sure how the Russian translation reads there. Я не знаю точно, как русский перевод звучит в этом тексте. But here's how it reads in the English. Но вот как это звучит на английском языке. One word appears 3 times in that verse. Одно слово в этом тексте появляется трижды. The word is flesh. Слово «плоть». So what does flesh mean? Что же плоть означает? The word has changed in meaning. Это слово меняло свое значение. From the time of Paul, Со времени Павла, and the time of the Reformers, со времени Реформации and the time of the early Seventh-day Adventists. и со времени первых ранних христиан-адвентистов. Let me try to explain. Давайте я вам объясню, как оно меняло свое значение. For us, flesh means one of 2 things. Для нас плоть означает одно из 2 вещей. What covers our skeleton? Что покрывает нашу кости? Это означает плоть. Or the meat of animals, flesh meat.
Или мясо животных мы также называем плотью. That is not the meaning of the word as Paul wrote it in Romans 8:3. Однако не в этом значении апостол Павел употребляет его в 8 главе 3 тексте. Let me give you the long version and then the short version. Давайте я вам предложу длинную версию и краткую версию. The word flesh, as Paul uses it in all of his writings, Слово «плоть», которое Павел использует во всех своих посланиях, means everything about fallen humanity, означает все, что касается падшего человечества, mental and physical, умственного и физического, as a result of the fall. как результат падения. Yes, that includes our body, Да, это включает наше тело, but it includes our mind, но оно также включает наш ум, our emotions, наши эмоции, our needs, наши нужды, the things that drive us, то, что ведет нас, our feelings. наши чувства. All of that is included in the word flesh. Все это включается в слове «плоть». That's the long version. Это длинная версия. Now the short version. Краткая версия. Fallen nature. Это падшая природа. Плоть, падшая природа. Everything we inherit from birth. Все, что мы унаследуем во время рождения. We inherit all kinds of things beyond our bodies. Мы наследуем многие вещи, кроме нашего тела. Let's reread the text as Paul wrote it. Давайте снова прочитаем текст, как его Павел написал. We're still reading chapter 8, verse 3. Мы снова прочитаем 8 главу, 3 текст. For what the law could not do, in that it was weak through fallen nature, God sending his own Son in the likeness of fallen nature, and for sin condemned sin in fallen nature. Как закон, ослабленный плотью, был бессилен, то Бог послал Сына Своего в подобие плоти греховной, в жертву за грех, и осудил грех во плоти. That's what the text actually says. Это что текст на самом деле говорит. Which means Jesus could be tempted in all points like as we Это are. означает, что Иисус Христос мог быть искушаем во всем, точно так же, как и мы He искушаемы. felt the same pulls that we do. Он имел те же чувствования, что и мы имеем. I want to read one paragraph from Ellen White's writings. Я хочу, чтобы мы еще одну цитату прочитали из Елены Уайт. It's the first page of the Ellen White statements. Первая страница из цитата Елены Уайт, которую мы вам раздали. 2 paragraphs from the bottom of the page. 2 параграфа с конца страницы наверх. Desire of Ages, page 49. Желание веков, 49 страница. It would have been an almost infinite humiliation for the Son of God to take man's nature, even when Adam stood in his innocence in Eden. But Jesus accepted humanity when the race had been weakened by 4,000 years of sin. Like every child of Adam, that's you and me, he accepted the results of the working of the great law of heredity. What these results were is shown in the history of his earthly ancestors. That's Abraham and David and many others. He came with such a heredity to share our sorrows and temptations and to give us the example of a sinless life. Для Сына Божьего было бы бесконечным, я снова прочитаю. Для Сына Божьего было бы бесконечным унижением принять человеческую природу даже тогда, когда Адам еще не согрешил в Эдеме. А ведь Иисус принял человеческое естество, когда оно было отягощено 4 тысячелетиями греха. Как и каждый сын Адама, он попал под действие закона наследственности. Как проявляется этот закон, видно из истории его земных предков. И с такой наследственностью он пришел разделить наши горести, наши. That means that Jesus took the same heredity that we do. Это означает, что Иисус Христос получил ту же наследственность, которую мы получили. He didn't skip 4,000 years. Он не пропустил 4000 лет. Most Christians believe he did. Многие христиане думают, что это так и произошло.
But Jesus took the heredity that his mother Mary would give to any other child if she would have children. Однако Иисус Христос получил ту же наследственность или ту же природу, как если бы Мария даровала какому другому ребенку своему. Let's look at one more paragraph. Давайте посмотрим еще один параграф. It's on page 3 of the Ellen White statements. Он находится на 3-й странице конспектов или листочков, которые мы вам раздали. It is the last paragraph on that page. Последний параграф на той странице, на 3-й странице. And I'm going to read it sentence by sentence. Я буду читать предложение за предложением. In our own strength, it is impossible for us to deny the clamors of our fallen nature. Нашими человеческими усилиями невозможно. Does your fallen nature clamor at you? Pull at you? Отказаться от человеческой природы. Mine does. Моя человеческая природа требует этого. I have to fight my nature every day of my life. Мне следует бороться со своей человеческой природой каждый день. Next sentence. Следующее предложение. Through this channel, Satan will bring temptation upon us. Через эти каналы сатана будет посылать искушения нам. She could have said sin. Или она могла сказать грех. She did not. Она не сказала грех. She said that's temptation. Она сказала, что это искушение. Christ knew that the enemy would come to every human being to take advantage of hereditary weakness. Христос знал то, что враг будет приходить к каждому человеческому существу, чтобы воспользоваться падшей человеческой природой, слабостями. So three things are equal to each other. Итак, 3 вещи похожи друг на друга или равны друг другу. The clamors of our fallen nature Это пороки человеческого естества. is equal to temptation, Они равняются искушению, is equal to hereditary weakness, равняются падшей человеческому естеству. none of which are equal to sin. Однако ничто это не является равным греху. It is not sin to be tempted by your Не nature. является грехом быть искушенным своей природой. Now look at the next sentence. Давайте следующее предложение посмотрим. And by passing over the ground which man must travel, our Lord has prepared the way for us to overcome. И ходя по этой же земле, по которой ходят люди, Иисус Христос приготовил путь для нас, чтобы мы победили, превозмогли. What ground do you and I have to travel? На какой земле нам и вам следует ходить? Every day, the pull of our fallen nature, Каждый день влечение человеческого естества, temptation, искушения, hereditary weakness, наследственные слабости. and Christ traveled that same ground. И Иисус Христос шел по тому же пути. Why? Почему? To show us how to overcome. Чтобы показать нам, что мы можем превозмочь. To show us you don't have to yield to those things. Чтобы показать нам, что вам не следует уступать этим вещам. By God's power, you can say no. Божьей силой вы можете сказать «нет». That is not going to be what I'm doing today. Это не будет тем, что я буду совершать сегодня. That's the Christ who came to live as a man. Это Христос, которым мы можем жить сегодня. Back to the outline on the first page. Возвращаемся к конспекту на 1-й странице. It says, no sinful propensities. Говорится «безгрешные наклонности». I'm going to direct your attention to page 4 of the Ellen White statements. Я хочу направить ваши мысли к 4-й странице статьи Елены Уайт, выдержек из Елены Уайт. And we're going to read just the first 2 sentences of the second paragraph on that page. И мы прочитаем только 2 предложения из... What sentence? 2 sentences. 2 предложения со 2-го абзаца, 4-я страница. Be careful, exceedingly careful as to how you dwell upon the human nature of Christ. Do not set him before the people as a man with the propensities of sin. Будьте внимательны, весьма внимательны о том, как вы смотрите на человеческую природу Христа. Не представляйте его людям таким, что он был человеком с греховными наклонностями. So what does that mean? Он является вторым Адамом. Что это означает?
This is a fairly technical subject. Это технический, это довольно технический субъект. I'm going to try to simplify it as much as possible. Я хочу его упростить настолько, насколько возможно. There are three meanings of the word propensity in Ellen White's writings. Существует три возможности, как описывает Елена Уайт слово «наклонности» в своих трудах. The only one that applies in this context Единственное, которое мы можем применить к этому контексту, is the word habit. это слово... Ellen White is saying, do not set him before the people as a man with the habits of sin. Елена Уайт, это слово привычки. Елена Уайт, can you repeat again? Do not set him before the people as a man with the habits of sin. Иисус Христос не представлялся людям как человек с греховными привычками. He didn't develop the habit of losing his temper. Он не развивал привычку терять самообладание. He didn't develop the habit of overeating. Он не развивал привычку переедания. He didn't develop the habit of selfishness. Он не развивал привычку эгоизма. That's what Ellen White is warning here. Это о чем Елена Уайт предостерегает нас. Christ did not develop the habits we develop. Иисус Христос не развивал в себе привычки, которые мы развиваем. Now look at your outline again on the first page. Итак, посмотрим на конспекты на первой странице. It says, reality of temptations. Здесь говорится под пунктом С. Реальность искушения. Let's look at Hebrews chapter 4, verse 15. Посмотрим Евреям, послание к Евреям, 4 главу и 15 текст. Very simple statement. Очень простое заявление. For we have not an high Утверждение. priest, Hebrews 4:15. For we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted like as we are, yet without sin. Вот что говорит это утверждение. «Ибо мы имеем не такого первосвященника, который не может сострадать нам в немощах нашей, но который, подобно нам, искушен во всем, кроме греха». So what does that mean for us? Что это означает для нас? Next verse. Следующий текст. Let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. «Посему да приступаем с дерзновением к престолу благодати, чтобы получить милость и обрести благодать для благовременной помощи». Because Christ was tempted in all points like we are. Потому что Христос был искушен во всем, как и мы. We can come boldly into the presence Мы of можем God приходить с дерзновением к престолу благодати and ask for the same help that Jesus got. и просить о той же помощи, которую Иисус получал. And God has pledged His word that He will give us that И help. Иисус обещал в Своем Слове, что Он дарует нам это. That's my Savior. Это мой Спаситель. That's my high priest. Это мой первосвященник. He is always there for us. Он всегда находится на небесах ради нас. Now I'm going to try to summarize. Я хочу сделать заключение, суммировать. If we can get back to the screen. Если мы можем вернуть экран, пожалуйста, верните экран, да. Let's take that one right there. Let's work through this. Давайте посмотрим. When Jesus Christ came down to this earth, He did not use His deity. Когда Иисус Христос пришел на эту землю, Он не использовал свою божественную божественность, His powers as God. свою силу как Бог. He took the same fallen heredity that you and I take. Он унаследовал ту же падшую природу, что мы унаследовали. But something different happened at His birth. Однако нечто необычное произошло во время Его рождения. At my birth, because I have two human parents, Во время моего рождения, потому что у меня есть два родителя, I developed sinful propensities or habits very quickly. я развивал греховные наклонности очень быстро. Have you noticed that babies aren't always the best little models of love? Замечали ли вы, что дети не всегда, младенцы не всегда являются лучшим примером любви? They act selfish at times, don't they? Они проявляют эгоизм иногда, не правда ли? And they have a temper tantrum now and then. Также ихний темперамент не совсем. Now they don't know that's wrong. Они не знают, что это неправильно. They're not guilty for that. Они не виновны за это. But they are developing a habit Однако они развивают привычку, that will develop into sin.
которая будет развиваться, которая станет грехом. And we've all done it. И мы все это делали подобное. Now at the new birth, Итак, новое рождение. when the Lord comes into our life, Когда Иисус Христос приходит в нашу жизнь, He not only forgives us of our past, Он не только прощает нас, наше прошлое, but He begins to remove those sinful habits point by point, Он начинает удалять наши греховные наклонности шаг за шагом, to bring us back up to where we should be. чтобы возвратить нас в первоначальное состояние, где мы на самом деле должны быть. That's us. Это мы. What about Christ? Что же говорить о Христе? Christ had the Holy Spirit in place of an earthly father. Иисус Христос имел вместо одного из родителей Духа Святого. And the Holy Spirit did for Christ what He does for us at the new birth. И Иисус Христос сделал для Христа то же самое, что Он делает для нас во время нашего нового рождения. And Jesus and the Holy Spirit took hold of that fallen heredity that He had at birth. И Иисус Христос и Дух Святой взял его падшую человеческую природу, с которой Он родился. And He kept Jesus from developing those sinful habits. Дух Святой взял человеческую природу, и Он оберегал Иисуса, чтобы Он не развивал в себе греховные наклонности. That all babies normally develop. Что все младенцы на этой земле нормальным способом развивают. Now you say that gives Christ a big advantage, doesn't it? Вы можете сказать, это дает Иисусу Христу великое преимущество, не правда ли? I don't get that at birth. Я не получаю это во время рождения. Let's look at that for just a minute. Давайте посмотрим на это еще одну минуту. How many was Jesus responsible for when He came down to this earth? О чем Иисус Христос был ответственным, приходя на эту землю? And we know the answer to that. И мы знаем ответ. Everyone. Иисус Христос был ответственным за каждого человека. Not just us here on earth, Не только от нас на этой земле. but every being on every planet that God had created. Однако о всяком творении, сотворенном во Вселенной. We're all hanging on whether Jesus completed His mission. Мы все зависим от миссии Иисуса Христа. How many sins could He commit and fulfill His mission? Сколько грехов мог совершить Иисус Христос и в то же самое время, чтобы исполнить свою миссию? And we know the answer to that too. И мы знаем ответ на этот вопрос также. Not even one. Ни одного греха. Did He have a mediator in heaven when He got Himself into trouble? Имел ли Он посредника на небе, когда Он попадал в проблему какую-то? No mediator for Christ. Не было посредника для Христа. How about us? Что касается нас? How many are we responsible for ultimately? Что касается нас? Сколько... How many are we responsible for? Bottom line. За скольких людей мы ответственны на этой земле? You know it's one, don't you? Вы знаете, что один, не правда ли? We may influence others, Мы можем влиять на других людей, but ultimately we are responsible for our own choices. но в конечном итоге мы ответственны за свой собственный выбор. How many sins can I commit and fulfill my mission? Сколько грехов я могу совершить и в то же время исполнить свою миссию? I don't think any of us can count the number. Я не думаю, что кто-то из нас может посчитать число совершенных нами грехов. Do we have a mediator in heaven when we're in serious trouble? Имеем ли мы посредника на небесах, когда мы в серьезных проблемах и в неприятностях? So I ask the question, Я задаю вам вопрос. whose advantage do you really want? Чье преимущество вы реально желаете иметь? I think I've got all the advantages. Я думаю, то, что у нас есть все преимущество. Now with Christ, yes, there were differences. С Иисусом, когда мы смотрим на Иисуса Христа, да, есть различия по отношению к нам. He came down from heaven. Он пришел на землю с небес. He chose His parents. Он выбрал с родителей. I can't do that. Я не могу выбрать. He chose to obey before He was born. Он выбрал послушание даже прежде своего рождения. And I can't do that either. Я не могу этого сделать так же. So there are differences in Christ, Итак, существуют различия в Иисусе Христе, but I've got all the advantages. однако у нас есть все преимущества. Мы обладаем преимуществами. Once we receive the new birth, Когда мы получаем новое рождение, then it is exactly the same. это то же самое, абсолютно то же самое. I can have all the advantages that Jesus had Я имею иметь все те же преимущества, которые Иисус Христос имел, through the power of the Holy Spirit. через силу Духа Святого. We're going to read one more quotation. Мы прочитаем еще одну статью, еще один отрывок.
It's on page 5. на 5-й странице. It's about 1/3 of the way down the page. Примерно треть сначала в конец. It's from Desire of Ages, page 363. Желание веков, 363 страница. And every word in this paragraph is very important. Каждое слово в этом параграфе очень важно. It's this important. Вот что важно. Even if we don't understand everything about the subject we have talked about this morning, Даже если мы не все понимаем о той теме, о которой мы размышляли сегодня утром, if some things remain mysterious to us, если что-то означает непонятным нам, остается непонятным для нас, I guarantee you something. я гарантирую вам нечто. If you can understand and live this paragraph, Если вы можете понимать и жить согласно этому параграфу, что мы прочитаем, I guarantee you will have everlasting life. я гарантирую вам, что вы унаследуете жизнь вечную. This is really an important paragraph. Это очень важный параграф. As one with us, a sharer in our needs and weaknesses, he was wholly dependent upon God, and in the secret place of prayer, he sought divine strength that he might go forth braced for duty and trial. As a man, he supplicated the throne of God till his humanity was charged with a heavenly current that would connect humanity with divinity. Through continual communion, he received life from God that he might impart life to the world. And guess what? His experience is to be ours. У меня нету перевода, я попытаюсь перевести своими словами. Как один из нас, будучи одним из нас, как тот же, который делил наши нужды, как делящий наши же нужды и наши слабости, он был полностью зависим от Бога. И в сокровенном месте, молясь, он искал божественной силы, чтобы идти и совершать свои каждодневные дела. Как человек, он приходил к трону божественной благодати и наполнялся, заряжался божественным влиянием, божественной силой, чтобы он мог соединять свою человеческую природу, свою человеческую природу с божественной. Через постоянное общение он получал свою жизнь от Бога, чтобы мы были участниками чтобы мы могли делить эту жизнь с миром. Его опыт может быть нашим опытом. All right, how does this work? Как это работает? On the part of Jesus Christ, В части Иисуса Христа trust and study and prayer доверие, исследование, молитва brought down from heaven for him. привнесло с небес для Него The Holy Spirit. Дух Святой. That's not the Holy Spirit same as at birth. He had to ask for the Holy Spirit. Это не тот же Дух Святой, который при рождении был. Ему следовало, он должен был просить Духа Святого. That was the divine nature by which Jesus performed miracles. Это была божественная природа, через которую Иисус совершал чудеса. That was the divine nature by which he overcame temptation. Это была божественная природа, посредством которой он превозмогал, побеждал искушения. And that produced God-likeness in his experience. И это способствовало или делало схожесть со Христом. Now notice the last sentence we read. Обратите внимание на последнее предложение, что мы читали. His experience is to be ours. Его опыт может быть нашим опытом. Trust and study and prayer on our part. Доверие, исследование, молитва с нашей стороны
will bring the same Holy Spirit into our lives today. Привнесет точно так же Дух Святой в нашу жизнь сегодня. The same exact divine nature by which Jesus lived his entire life. Точно такую же божественную природу, посредством которой Иисус Христос жил всю свою жизнь. And will produce the same God-likeness in our experience. И будет способствовать взращиванию в нас схожесть со Христом, как Иисус это делал. That's the gospel. Это Евангелие. That's salvation. Это спасение. That's righteousness by faith. Это спасение, это благодать по вере. You can name it whatever you want. Вы можете назвать, как вы желаете. His experience is to be ours. Его опыт может быть нашим опытом. And there are things ahead of us that can only be dreamed of. Есть вещи, которые впереди нас, есть вещи, которые мы можем только мечтать. That will become realities if we can live this experience. Которые могут стать реальностью, если мы будем жить этим способом. Read this paragraph often. Читайте этот параграф часто. Make it your experience. Сделайте этот параграф своим опытом. That's my Jesus. Это мой Иисус. That's my gospel. Это мое Евангелие. Now, what we're going to do is this. Что мы желаем сделать следующее. Tonight at 5 o'clock. Сегодня в 5 часов вечера. And please notice that time is 5 o'clock. И, пожалуйста, отметьте для себя, что время 5 часов вечера. Rather than the normal time of 6 o'clock. Вместо 6 часов обыкновенных. We will address one more subject. Мы разберем еще одну главу, еще одну тему. What has to happen here on planet Earth? Что должно произойти здесь на земле? Before Jesus can come. Прежде чем Иисус Христос придет. And it's not about what the Pope is doing in Rome. И это не то, что Папа Римский совершает в Риме. It's not what's happening in Washington, D.C. Это не то, что происходит в Вашингтон, Д.С. It's not what's happening in terrorism. Это не то, что происходит в терроризме, допустим. It's something else. Это что-то другое, нечто There's другое. only one way to get off planet Earth, my friends. Существует единственный один путь уйти с этой земли. And that will be our subject tonight. И это будет нашей темой сегодня вечером. I don't know about you, but I'm getting tired of living on this earth. Я не знаю, как вы, но мне уже тяжело жить на этой земле. Я устаю. I'm getting tired of seeing babies dying in Africa because they don't have enough food to fill their stomach. Я устаю смотреть на то, как младенцы умирают в Африке из-за того, что им не хватает еды. I'm getting tired of hearing children abused by their own parents in their own homes. Мне надоедает, я устаю от того, что дети зачастую становятся жертвами насилия со стороны своих родителей. I've seen enough evil. Я много видел зла. I want a better world. Я желаю лучшей жизни, лучшего мира. And we need to know what has to happen before that can happen. И мы нуждаемся в том, чтобы знать, что же произойдет в конце. That's our subject for tonight. Это будет нашей темой сегодня вечером. Again at 5 o'clock. Снова в 5 часов вечера. And then one more presentation by my son at 7 o'clock. И после 5 часов вечера мой сын будет представить вам презентацию в 7 часов вечера. About creation and evolution. О творении и эволюции. How can you make a decision? Как мы можем сделать выбор? I hope you can come back. Я надеюсь, что вы возвратитесь. One other thing. Еще одно. This little outline was what we talked about last night. Эта маленькая картина, что я вам показываю, это то, о чем мы говорили вчера вечером. Two different gospels. Два различных Евангелия. And two different results in the fruits of the trees. И два разных результата. If you would like a copy of this, если вы желаете копию этой наглядной иллюстрации, my wife will be standing at that door. Моя супруга будет стоять вот у той двери у выхода. With these in her hand. Имея в руках вот эти вот иллюстрации. Again, it's only in English. I'm sorry for that. Снова я извиняюсь, что эти иллюстрации только на английском. But ask for a copy on your way out. Однако попросите о копии, когда вы будете выходить. Let's pray. Приглашаю вас к молитве. Father in heaven, again we thank you for Jesus Christ. Отец Небесный, мы снова благодарим за Иисуса Христа.
We thank you that he came down to this world just like us. Мы благодарны, что Он пришел на эту землю точно как и мы. That he fought the battles of life as we must fight them. Он боролся с войной на этой земле, как и мы можем бороться. That he depended upon the power of the Holy Spirit. Что Он зависел от силы Духа Святого. And that it produced victory in his life. И это способствовало победе в Его жизни. We thank you that he died to give us a second chance. Мы благодарим Тебя, что Он умер, чтобы даровать нам второй шанс. That we can be forgiven. Что мы можем быть прощены. And we can be transformed. И что мы можем быть изменены. So that we are restored into the image of you, Father. И что мы можем быть восстановлены в образ Твой, Боже. Thank you. Благодарим. We ask and pray this in Jesus' name. Мы молим и просим это во имя Иисуса. Amen. Аминь.